Эй, всем привет, с вами снова я, Сталкер Z, и в этом видеообзоре я вам расскажу, как построить вот такой камин. Да, это камин, и он работает довольно просто. Выключили, потух, включили, горит. Причем, если вы его включите, гореть он будет вечно, пока вы его не выключите. Делается он довольно просто. Ну, с точки зрения креатива, выживания не знаю. Можно ли достать столько ресурсов. В общем, вам нужны липкие поршни, редстоун, так, рычаг есть, черт, ну ладно, раздатчик, дальше адский камень, зажигалка и, ну, допустим, камень. У вас это может быть любой блок. Ну, допустим, пускай это будет железо. Так. Сейчас я вспомню, как это все делать. Ага. Значит, делаете вот такую своеобразную ямку. В нее ставите вот так вот два липких поршня. На них крепите адский камень. Здесь мы заделаем железком. Чтобы вот это выглядело вот так. Далее ставим раздатчик на адский камень. Два раздатчика на адский камень. Это все мы сломаем, чтобы это выглядело все как в реальном камине. Ну, железный, конечно, камин быть не может. Ну, может, наверное. Но я просто, чтобы вы поняли, что это может быть любой блок. Далее. Нам нужно их соединить. Ну, два поршня и раздатчика. С помощью шифта удерживаем shift, ставим на раздатчики redstone. Проводим их вот так. Ой, я упал. Проводим их вот так. У нас получается такая цепь. Далее мы проводим вот сюда. Ну, пускай. Вот сюда. И здесь у нас, получается, будет такая стеночка. Нет, пускай она будет вот здесь. Здесь у нас будет такая стенка, которую я сейчас сделаю. Так, вот у нас получается такая штука. Ну, закрыть это, конечно же, все вы можете как угодно, как вам понравится. Главное, чтобы это все работало. Раздатчики мы заряжаем зажигалками. Угу. Так, вот. Теперь должно сработать. Ставим рычаг и пробуем. Вот у нас все загорелось. Сделали, у нас все потухло. Так, это все мы закрываем стеночкой. Ой, нечаянно поставил, но это ничего страшного. Ну, стеночку вы можете, конечно, не делать, если вы там делаете дом в горе или где-нибудь такого плана, то можно не закрывать стеной. Блин, извините, я уберу эту фигню, чтобы она вам не мешала. Так. Вот мы все это закрываем. Черт, как лагает майн. Вот, мы все это закрыли. И вот здесь ставим, допустим, решетку. Такую. Как в реальном камине. Кстати, если вы вот здесь не поставите решетку, то если у вас деревянный или шерстяной дом, ну, допустим, шерстяной или деревянный, то он у вас просто-напросто сгорит. Но если вы не хотите ставить решетку, можно вот здесь поставить какой-нибудь негорящий блок. Вот так вот подложить, чтобы как бы не касался огонь дерева. Вот, здесь ставим рычаг.
Вуаля, все работает. Ну что ж, спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.